Смотрим дом в Сочи, 350 квадратных метров на 6,5 сотках. Сейчас я вам сначала покажу участок и потом уже зайдем в дом. Здесь большое место для парковки автомобилей. Это вход в дом. И давайте посмотрим сам участок. Какой вид. Здесь у нас бассейн. Бассейн переливается. Очень красиво. Я нахожусь в районе Сергей-Поля. Это улица Новошкольная. Вид на море прямой. И вот участок и сам дом.